Добрый день, с вами Саша. И Ольга. Мы, как всегда, не сидим дома. На улице дождь. Но нам скучно дома, и мы решили поехать погулять. И решили вот и вам снять красивые места в околице нашего города. Это замок, но в нем сейчас школа. Хоть идет дождь, но тут очень красиво. Мы не знали, что тут возле нашего дома 20 километров есть такая красота. Сейчас мы немножко прогуляемся и покажем вам. Я не знаю, там что-то написано. Сейчас прочитаем, может, туда нельзя заходить. Не, ничего такого не написано. Пошли. Мы с зонтиками, поэтому вдруг в кадр попадет. Тут такой ангелочек, скульптура. Очень красивый замок. Я не знаю, сколько ему лет. Я еще не прочитала о нем ничего. Я только прочитала, что в нем школа. Но сегодня выходной, школы нету. Сейчас я издалека его сниму. Вокруг очень красивый парк. Такие старинные деревья. И на деревьях растут грибы. Дальше мы прогуляемся по этому парку, покажем вам грибы. Я не знаю, я в грибах не понимаю, может они съедобные, может не съедобные. У нас зарядили дожди. Всю неделю будет ливень. Я не знаю, как это пережить. Нам надо еще на дачу. Нет, туда не иди. Я уже зашла. Тут грязь, я поехала по грязи. Я просто хотела показать, там он сплетенная. С лозы сплетенные эти стульчики красиво сделано. Да. А ну да, я тут. Вот написано, что это школа. Ошредок школьная. В общем, я уже слепая, я уже не вижу ничего. На работе все зрение посадила. Как же ж тут красиво. И грязно. Тут дорога такая не асфальтированная. Надо сюда приехать, когда солнышко. Я представляю, как тут красиво, когда солнышко. Цветочки растут. Вот это с лозы делают. В нашем городе музей есть такой. Мы все никак не дойдем его снять. Музей плетения вот этих всяких скульптур с лозы. Огромный парк, в котором такие старые деревья, большие прям. Так, сейчас я с этой стороны сниму его, этот замок. Потом я почитаю, сколько ему, этому замку, лет, напишу в описании. Ну, тут очень красиво. Природа такая. Зелень, красота. Боюсь не упасть, потому что под ногами скользко. А он вазу продают, плетение. Но сейчас я, Корзинки разные. сейчас я сниму. Там вон детская площадка. А тут продажа вот этих виробов викленовых. То есть плетение корзин. По-польски оно называется так. Я не знаю, для чего эти корзины, куда их сейчас можно использовать. Ну, как декор, наверное, на огороде.
можно поставить Да. на даче. Такой этот Будет красиво. поручень интересный. Поручень с такого прямо железного друта. Красиво. Это, наверное, магазин, в котором продают вот эти корзины. Саша под зонтиком, хоть он и не любит зонтики, Погода сегодня дождливая. но сегодня очень большой дождь. А нам не сидится дома. Не ходите. Я вот еду по грязюке. Ну мне ж не видно, Саша, где грязюка. Ты идешь, смотришь под ноги, а я по сторонам. Вон, снимаю. Смотри, сколько корзинок внутри. Я вижу. Вижу корзинки, но это корзинки, а те, что на улице стоят, то как эти, как декор в огород поставить там или где-то еще. Тут где-то я видела грибы. Сейчас мы до них пойдем. Такие огромные. Главное не упасть на этой грязюке. Сейчас я еще раз повернусь. Вот так выглядит это здание. Очень красивое. На Google карте написано, что это замок. Наверное, очень старый. Вон под тем деревом грибы. И там мы шли тоже. Были эти грибы. Но камеру я включила позже. Почему? Потому что дождь. Сейчас мы туда дойдем. По грязюке. Надеюсь, нас тут не наругают, что мы тут лазим. Может, это частная территория. Но нигде не написано на табличке, что это частная территория. Смотрите, какие грибы. Кто знает, это съедобные или несъедобные. Вот так они выглядят. Смотрится красиво. Да, Саша? Ну, плющ, как в Хорватии. Да, плющ. Не, это как у нас на огороде плющ. Да. У нас такой плющ есть, в Хорватии другой. Мы привезли с Хорватии плющ, еще не посадили. На балконе. Смотрите, какие грибы. Наверное, это съедобные, Саша, грибы. Не знаю уже. Ну, мы не грибники, поэтому Да. мы только белые знаем, тогда мы берем. Один раз мы были на грибах. А вон опеньки, о! Вот это точно Где съедобные. Сейчас я покажу, вон дальше. И вот такое вот дерево большое. Видите, огромное-огромное дерево. И дождь капает. Вот, Саша. ты? Ага, вижу. Не, это такой самый, только маленький. А может и нет. Ну, в общем, какие-то грибы. И там вон. А тут вот улитка огромная. Смотри, какая красивая улитка. Вижу. Телефон. Вон там тоже эти грибочки вылазят. А вот, наверное, гриб какой-то. Вот такой у нас Польский. сегодня прогулка. Это не польский гриб случайно? Не знаю. Прогулка по дождю у нас. Вот тоже грибы. Саша, ну я в них не понимаю, зачем они мне. Хай растут себе. Да хай растут, конечно. О, глянь, сколько их много. Вот еще. В общем, мы забрели на какие-то грибы. Это хороший гриб, Саша. Это хорошие грибы, но мы не грибники. Я хочу их сфотографировать. Смотрите, какая красота.
В общем, гуляем мы по этому парку. Смотрите, какое большое дерево. Камеру, конечно, оно не сильно показывает. Сейчас я вверх подниму. Чуть-чуть, конечно, дождь мешает. Вот огромное такое. И мы тут два путешественника с зонтиками. Если нас кто-то со стороны видит, думает, что они там лазят. Ну, а что дома сидеть? Мы не любим дома сидеть. Сейчас еще поедем на дачу. А на даче у нас малина. Я не знаю, как ее рвать. Саша грибы собирает. Нет, это плохой, выкинь его. Не надо рвать грибы. Не понимаешь, что ты их рвешь. Только руки выможешь. Вот так мы сейчас туда выйдем и поедем к следующему замку. А вот этот грибник, дерево. Тоже огромное дерево с такими грибами. Не знаю, что это за грибы. Ну, красивые. Очень красивые. Вот так выглядит вокруг замка. Большой-большой парк. Очень красиво. Саша, смотри, вон какой впереди то гриб. Вон большущий. Че-то пенек. Я не знаю, но у меня глаза вообще ничего не видно. А что там написано на той табличке? Ну, дорога. Может, тут нельзя ходить? Можно ходить. Тут никого нету, собак нету. Табличек таких запрещающих нету. Пошли посмотрим, то гриб тоже растет. Ты что, как с дождем выросли грибы быстро. А тут кто-то живет в этом доме. Смотри. Вау. Какая красота. Такой огромный гриб растет. Может, даже он и съедобный. Если на пеньке, да? Наверное, съедобный. Так кто? Не знаю. Идем на выход. Я в грибах не разбираюсь. Я тоже. Я в мясе разбираюсь, а в грибах нет. Мы мясо кушаем и салаты. Вот так выглядит. Тут еще домик такой на входе. Подозрение, что в этом домике кто-то живет. Так похоже, что жилой домик. Очень красивый тоже. И, наверное, он тоже старинный. Красивый домик. Вот так. Будем заканчивать наше видео. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки. Пишите комментарии. До свидания, до новых встреч. Пока.